Бисмиллахир рахманир рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Вассамаи ваттарик. Клянусь небом и ночным путником. Вама адрака маттарик. Откуда ты мог знать, что такое ночной путник? Ан-наджму ас-сакиб. Это звезда, пронизывающая небеса своим светом. Ин куллу нафсин ламма алейха хафиз. Нет души, при которой не было бы хранителя. فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّ خُلِقَ. Пусть же взглянет человек, из чего он создан. خُلِقَ مِنْ مَاءٍ دَافِقٍ. Он создан из жидкости изливающейся. يَخْرُجُ مِنْ بَيْنِ الصُّلْبِ وَالتَّرَائِبِ. Она выходит между чреслами и грудными костями. إِنَّهُ عَلَى رَجْعِهِ لَقَادِرٌ. Поистине он способен вернуть его. يَوْمَ تُبْلَى السَّرَائِرُ. В тот день будут испытаны тайны. فَمَا لَهُ مِنْ قُوَّةٍ وَلَا نَاصِرٍ. И тогда не будет у него ни силы, ни помощника. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الرَّجْعِ. Клянусь небом возвращающим. وَالْأَرْضِ ذَاتِ الصَّدْعِ. И клянусь землей раскалываемой. إِنَّهُ لَقَوْلٌ فَصْلٌ. Поистине это слово различающее. وَمَا هُوَ بِالْهَزْلِ. И это не шутка. إِنَّهُمْ يَكِيدُونَ كَيْدًا. Они замышляют козни, وَأَكِيدُ كَيْدًا. и я замышляю козни. فَمَهِّلِ الْكَافِرِينَ أَمْهِلْهُمْ رُوَيْدًا. Повремени же с неверующими, отсрочим ненадолго.